Здравствуйте, дорогие друзья! Меня зовут доктор Сергеева Екатерина, и вы на канале Оздоровительного центра Бонн. Сегодня мы продолжим с вами серию видео, которые посвящены естественным потребностям организма, которым вы, кстати, можете помогать. Итак, сегодня мы затронем еще три таких естественных позыва организма. Это рвота, зевота и чихание. Итак, начнем с рвоты. Может быть, кто-то из вас в жизни сталкивался, что есть такие противорвотные состояния. Или есть некоторые такие ситуации, где невозможно этого сделать, и люди стараются задержать. И я вам рекомендую, строго рекомендую, не делать этого без, если это препараты, не принимайте эти препараты без назначения доктора. Потому что только доктор может определить, это центрального генеза или все-таки из-за интоксикации. Потому что рвота может быть от интоксикации, да, когда много загрязнений в теле, и тело оно само естественно пытается освободиться от вот этого, от каких-то токсинов, скажем так. Либо это может быть состояние шока, да, или несварение. Поэтому либо обратитесь сразу к доктору, но старайтесь не задерживать это, да. Иначе оно может привести к разного рода состояниям, как вздутие нижней части живота, как головные боли, потеря аппетита. В общем, многие признаки интоксикации организма. Потому что, так как оно, естественно, не вывелось, оно накопилось в организме, и организм будет выдавать некоторые симптомы, которые вам будут говорить о том, что вашему телу нужно очищаться. Следовательно, благодаря этим знаниям мы используем в практике некоторые слабительные, да, или иногда поголодать помогает. Вот. И некоторые также травы используются, которые используются через нос благодаря вдыханию или благодаря питью, который позволяет максимально быстро очистить организм. Но если что, вы можете, например, если вы уже обнаружили эти симптомы, вы можете как минимум поголодать. Также, да, если, про слабительное сказала, слабительное самостоятельно старайтесь не пить, потому что во многом может нарушить работу пищеварительной системы. Обращайтесь за этим к специалистам. Итак, следующее – это чихание. Чихание точно такой же естественный процесс очищения организма. В основном очищение происходит за счет высвобождения то, что накопилось выше диафрагмы. Да, соответственно, и заболевания, которые возникают, они касаются органов чувств, вплоть до, также головные боли, да, перекос лица, может быть, заболевания ушей, заболевания глаз, и прочие состояния, которые будут касаться до диафрагмы. Вследствие того, что естественный ветер, который он направлен на очищение, он не выходит наружу. Когда это может возникать? Да, это некоторые такие состояния, когда в транспорте я периодически слышу, когда такой, в себя, да, как-то. Вы знаете, что это также, так как выше диафрагмы, если вы будете чихать естественно, нормально, то тогда это будет профилактика сердечно-сосудистых заболеваний. Это то, с чем я часто вижу, соответствие, да, между заболеваниями, какими-то нарушениями 5 органов чувств и работой сердечно-сосудистой системы, с повышением давления, может быть, да, какие-то такие состояния. Поэтому профилактируя, если у вас уже что-то имеется, профилактируя это, вы можете улучшить состояние и работу своих органов чувств и сердечно-сосудистой системы. Поэтому чихайте естественно, чтобы оно очищалось у вас. Еще одно состояние – зевота. Кстати, еще вернусь к чиханию, да, часто лечится оно, кстати, табаком, да, может, раньше слышали, табаком или вдыханием каких-то раздражающих таких порошковых веществ, чтобы естественным образом происходило очищение через тот же процесс чихания. Что еще? И последний – зевота. Зевота
благодаря зевоте происходит насыщение кислородом, да, энергией организма. Поэтому это просто чудесный процесс, который не нужно прерывать. Да? Иногда я вижу у ребятишек, как они, вот один там начинает зевать, а другой вот там как-то пихает. Не надо прерывать его. Это, ну, такой процесс, помимо естественности, он приносит энергию в организм. И если, ну, например, прерывается зевота, могут возникнуть также заболевания органов чувств, ну, заболевания вот какие-то головы, головные боли, да, вплоть до астмы. Тоже, в принципе, как вот и с чиханием, да, они касаются именно вот выше диафрагмы состояния, потому что оно тоже позволяет... кстати, да, если не говорить о заболеваниях, вообще просто позволяет насытить организм, профилактика психических состояний, да, каких-то. Далее, зевота может быть из-за скуки, да, вот когда вам что-то неинтересно. Это хороший индикатор, кстати, показатель. И для того, чтобы как-то мозгу выживать его, вы просто, ну, дополнительную энергию себе получаете. Также это может быть усталость, да, возможно, у вас была бессонная ночь, и вам необходима эта энергия для того, чтобы поддерживать работу головного мозга. Поэтому не избегайте этого процесса, он совершенно естественный, очень приятен, и не нужно использовать каких-то таких ненужных шуточек, когда вот кто-то зевает, прерывать этот приятнейший процесс. Итак, мы сегодня рассмотрели еще 3 естественных позыва. Это рвота, зевание и чихание. Поэтому не пренебрегайте этими правилами. Сами устраивайте себе профилактику. Если возникли какие-то ситуации, то обращайтесь к докторам. И смотрите, подписывайтесь на наш канал, потому что далее я буду рассказывать еще о других естественных позывах организма. До встречи!